появился вот такой вот характерный звук скрипа. Машина Infiniti FX35. Вот, думал, что это подшипник, либо натяжитель. Капот. Вот в этой области. Оказывается, это проблема в ремне. Пришло время его заменить. Сейчас я продемонстрирую, почему это ремень. Таким образом нанесем незначительное количество ВД-40, либо такой очистительной жидкости на сам ремень. Звук пропадает. Да? И вот он снова появляется, как только жидкость перестала действовать, звук снова появился. Сейчас еще раз продемонстрирую. Смотрим еще раз. На ремень попало, все затихло. Сейчас высохнет и снова заскрипит. Это говорит о том, что ремень уже пора менять. Слушаем. Пока жидкость действует, естественно, будет тихо работать. Сейчас уже мы слышим, что появляется некий скрип, поскрипывание. Это все свидетельствует о том, что ремень под замену. Сейчас подождем 2-3 минуты и послушаем, как будет дальше звук. Прошло примерно 2 минуты и слышим повторяющийся скрип ремня. Поразительно, что звук похож на звук подшипника, но это скрипит именно ремень. Его, то есть продольные поводки, они создают такое скрипение, как будто металл об металл скрежет. Давайте еще раз попробуем. Уже совсем другой скрип. Сейчас пропадет вовсе. В общем, завтра на замену. Послушаем, как будет себя вести новый ремень. Такой вот ремень заказал Continental. Почитал на форумах. Считается один из лучших ремней. Вот, производство Германии. Здесь Германия. Ну, как заявляют, 60 тысяч километров проходит. Но будем смотреть, так ли это или нет. Проверим в деле. Теперь давайте послушаем, как работает мотор после замены ремня. Ну вот, теперь мы видим, что все стало на свои места. Новый ремень, соответственно, новый звук. А вот что стало со старым ремнем, точнее, с ним ничего особо не стало, но видно, что есть уже такие микротрещины. Ну и сам ремень жестковатый. Естественно, уже отработал свое. Вот, чувствуется он прям сухой. Да? Благо он не треснул, не поврежден, но суховатый, что и давало ему такой скрипучий звук. Поэтому своевременная замена ремня исключит подобные звуки и сбережет ваш автомобиль. Проходите ТО своевременно. Желаю всем хорошего дня, берегите автомобиль и получайте от езды удовольствие.